с вами Маша с канала Маша Пашкова. И как вы догадались, сегодня я на природе, в лесу. Тут очень красиво, поют птички, вот послушайте. Красиво, правда? Ну и что ж, начнем наш влог. Аня собирает шишки. Ваня! Сейчас мы вышли ближе к речке. Вот так здесь красиво. Ух ты, мы уже нашли один грибочек. Очень классный. И здесь также очень много цветочков. Красотища. Вот лекарственная трава тысячелистник. Ага, тут красиво. О, да, круто. Вот, смотрите, какая красота. Вот мы разложили палатку. Давайте туда залезем. Вот есть сейчас палатки. Ваня раскрашивает. Это его задание. Вот смотрите, как красивый паучок. И сейчас вы по-настоящему увидите настоящий завтрак туриста. Вот настоящий завтрак туриста крупным планом. Это сардельки и, конечно же, хлебушек. Смотрите, какой красивый костер. Он у нас уже разгорелся. Сейчас будем жарить на нем наш завтрак туриста. Итак, вот наш приготовленный завтрак туриста, который мы сейчас нанижем на палочку и будем кушать. Пошла. Итак, вот приготовленное. Очень вкусно. И сарделька вкусная. Супер. Чаще ездите в лес и кушайте эту обалденную вкуснятину. Обязательно берите с собой сосиски и хлеб. Именно это. Вот мы сейчас рыбачим. Мы взяли опарышей. Ждем, пока клюнет рыба. Ух ты, мы тянем водоросли. Водоросли попались. А ну-ка, сейчас мы вам покажем опарышей. А ну смотрите еще внимательно. Рыбка не поймалась. Там рыбка мелкая. Очень мелкая. Следующая очередь после дедушки моя. Так. Мы напугали рыбу, ее уже нет. Все. Жаль. Ничего страшного. Напугали, надо теперь тихо себя повести, и все, не будет ее. А вот туда, если... Так, зрители моего канала, молчите, иначе так рыба не поймается. Все. Ждем, пока поймается. Все, Ванечка, хватит ее прикармливать, потому что она уже поплыла за хлебом дальше. Хлеб весь уплыл, ты видишь? И она уплыла за хлебом. Сейчас там от кому-то, кто сидит, ловится аж. Сейчас надо. Вот наживка. Сейчас дедушка ее откроет. Ванечка. Смотрите, какие неподвижные. Вот опарыши. Смотрите, какие красивые. Это наживка на рыбку. Вот они здесь кушают. Ну и всем пока. С вами была Маша Пашкова. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. О, кстати, смотрите, какая красивая коровка. Если вам нравится эта корова, ставьте лайк. Siempre que te